почистить. Хорошо, что могу спать до скольки захочу. Спокойной ночи, Олеся. Я двери закрыла. Так, надо взять что-то тяжелое. О. Раз, два, три. Да что ты сумасшедшая, что ли? Ты что, с ума сошла меня убивать? Да. Так, комната в принципе хорошая. Поспать тут с вами сможем. Сможем. Так, ладно, идите. Ой, Ой, короче, привет. Скажите, пожалуйста, что мне все это только снится. Это сон, да? Дайте раздеться, жарко ведь. Дома Ты почему здесь? Потому что мне в прошлый раз с тобой понравилось. И я сейчас в час ночи проснулась, разбудила маму, уговорила ее, чтобы они с папой отвезли меня сюда, к тебе. Потому что мне стало скучно. Чё? А ты не рада? Ты не рада? Ты не рада? Я главное, тут упрашивала родителей. Они меня чуть ли по попе не побили. А ты не рада? Короче, я надеюсь, что это сон. Я спать. Что? Сон? Да я тебе не логик, чтобы во снах снится. Завтра я тебе утром покажу. Только я тебя прошу, включи свет. Включи свет. Мне страшно. Да мне страшно. Быстро включай. Свет будешь включать у себя дома. Я сплю без света. Я не маленькая. Спокойной ночи. Да скоро это утро. Нет, я свет хочу.
хорошенько одеялом укрыться. Вдруг кто-то подойдет и схватит меня. Привидение. Ой, не страшно. Но сейчас я ее так разбужу, до волос докопаюсь. Олеся, просыпайся! 5 часов утра. Я поспала 2 часа. Ты меня разбудила сначала в 3 часа ночи, потом разбудила в 5 часов утра. Ну, я выспалась, значит, ты тоже должна была выспаться. И не важно, во сколько ты легла. Что тебе еще сказать? Так что просыпайся, все равно ты проснулась. Да что ты меня бить собираешься? Я амням, кстати, хочу. Амням. А может, роллов сейчас пойдем в кучу? Какие роллы? Все магазины закрыты. Бутербродов сейчас тебе понарежу и будешь их есть. Ну, хоть их поем. Лунтика хочу, да? Он так смешно нам делает. Я родился. Ой, какой он смешной. На свои бутерброды. Это тебе. Этот тебе. А это все мне. Слышь, ты не офигела? Еще маленькая. Ты куда у тебя столько лезет? Сама скоро будешь такая же толстая, как Лунтик. Мне. Все, теперь точно наелась. Я осталась голодная. Ай, хоть YouTube посмотрю. А Лунтика я тебе не включу. Хоть воды нормально попью. Я тоже воды хочу. Я ничего не слышу. Да-да-да-да, бе-бе-бе-бе. Моя вода. Алис, я тебя не слышу. Моя вода. Орать, что ли, на тебя надо? Я тебя не слышу. А я могу маме твоей позвонить. А я могу ей рассказать, что ты все бутерброды съела, завтраком меня решила, воду отнимаешь, в 3 часа ночи разбудила, в 5 утра разбудила. А кому больше поверят? А если я своей маме расскажу, то кому больше поверят? Мне. Я старше, умнее. И даже... И даже... А ладно, тебе это еще... Так, втихаря, смотри, только сотру ее от ясны. У меня там. Алиса, и ты принесла зубную щетку? Алиса! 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 Алис, ты что, в рот воды
набрала. Нет, не набрала. Вода цела, вот лежит. Цела? А если я Да. посмотрю? Да смотри, она цела. Цела? Да, видишь? Ой. Цела? Это мой дельфинчик и уточка ее попили. Ну вот дельфинчику и уточке я включу. Потому что я им разрешала. А ты, вон я тебе чай поставила, чай попила, а мою воду... Что? Чай? Не, чай плохой. Опа-на, котик. Как моя игрушка. Бывают такие часочки. Буду пить из нее и домой потом быстренько ее заберу. А мама скажет, что это моя кружечка, и мне ее Олесечка подарила. Так, Олесин телефон надо спрятать у меня в руках. Все равно она там YouTube смотрит. Ой, пока она там наслаждается YouTube, она осталась без телефончика. И лайки я теперь вести буду я. Ай, а как она сама дойдет? Все, я пошла. Пока. Пока, я еще вернусь. Угу, буду ждать. Это, возьми хлеб там. Хлеб? Хлеб купи. Не, не куплю, я не вернусь. Но можешь меня ждать. Ладно, все, иди. Ну ладно, не приду. Посмотрим, как это будет. Ой, Иди за хлебом. Ой, как я тут пришел. ой, ну все, я ухожу. Иди. Блин, я поняла, что я взяла. Ой, нет. Ты еще тут? Да, еще тут. Ай, скукотень. Что тут еще есть? Одевайся. Не поняла. Топ, синий, кофта. Где мой телефон? Так, и, короче, я выбираю тебе одежду. Ну, как бы... Алиса, стоять! Алиса, стой! Выключила? Остаешься дома? Пошли лунтик смотреть. Все равно на ютубе ничего нормального нету. Алис, тебе нравится? Привет, вы на канале Олеся Лисичкина. И на прошлом видео с Алисой Набралось... лайков столько... Сколько нормально. нам и нужно было, в принципе. Да. И мы сняли вторую часть. Да, я надеюсь, вам очень понравится, потому Да, что мы старались. И сразу говорю, это тоже ржачно, поэтому Да, посмотрите. особенно, да, когда я с вешалкой. А еще когда есть... Да. Короче, Все узнаете. Да, все узнаете. А продолжение будет... если наберется... Давай 10 лайков. А у меня, наверное, если наберется 6 лайков. Окей, у меня 10, у нее 6. Да. Хотела сказать девочки. Ребята, мальчики и девочки, ставьте лайки. Подписывайтесь. На наш инстаграм, лайк. Каналы. Да, и ВКонтакте подписывайтесь тоже. Да. Да. Пошли лунтик посмотреть. Все, всем пока.